Расскажи что-нибудь. Что-нибудь расскажи. Я прошу об одном, только ты не молчи. Расскажи, как провел день. Я хочу знать, о чем думаешь ты. Мне сегодня был сон. Мы гуляли с тобой. Солнце, ранний рассвет я встречала с тобой. Нежно ты обнимал и на ушко шептал, а дыхание твое согревало меня. В этот миг я проснулась. На губах лишь остался сладкий вкус поцелуя. И слезинка упала. Ну, пожалуйста, не молчи. Ну, хоть слово скажи. Я хочу знать, о ком думаешь ты. Взгляд твой робкий, неловкость движений. Будто хочешь сказать, но не выбрать момента. Если ты промолчишь, ты обманешь меня. Все в тебе говорит, что ты любишь меня. Только то, что молчишь, заставляет меня думать. То, что ошиблась. Свою ласку даря. Здравствуй, милый. Привет. Как дела? Расскажи что-нибудь. Знаешь, ты извини. Я бы рад поболтать, но сейчас тороплюсь. Может быть, в другой раз?